Все. котел КТ 2 е серии Черниговского завода Альтек. Предназначен для сжигания твердотопливного угля, дров и тому подобного вида топлива. Чего состоит? Дверцы верхние для чистки толстников теплообменника, средние двери для загрузки топлива, нижние двери телевизионные для поджига и самая нижняя зольниковая часть. Весь котел управляется электронным блоком, расположенным сверху на котле. Этот блок управляет работой вентилятора и работой насоса циркуляционной системы отопления. Традиционная обвязка котла состоит из блока безопасности, нападающей линии, насосной группы и группы обратной, на которой расположен компенсационный бак. Сзади сзади на котле расположен боров с регулировкой тяги типа шибера и система для слива котла. Для регулировки подачи воздуха на левой части котла существуют каналы. Четыре канала. Верхний канал для розжига и три нижних канала. Это поочередная для системы хорошего воздухоподающего воздухоподающего систему горения, теплообменника. Вот сейчас вот запустился на определенной температуре, которая у нас выставлена на 55 градусов, вот, и будет стремиться к этой температуре. И при подходе к температуре 55 градусов, при вами уменьшается количество одного вентилятора, и он переходит в режим ожидания. После прекращения режима ожидания он возвращается в рабочее положение и распаливает самостоятельно геттобрил, на котором будет работать. посмотреть процесс горения. И нижние. Это отбойничек. Внизу зольниковая часть при сборе. Значит, на травах этот котел работает приблизительно на одной загрузке полной работает 12 часов, до 12 часов. Если на угле, то до 24 часов. Мощность подобного котла 50 кВт. Это теплообменная часть и воздуховоды. В этой котельной предусмотрено также небольшое помещение для хранения дров или угля, допустим.